армии великого полководца Игоря Ивановича. Ты пи***, Я тебя, сука, пору на ремни, <соц> блять, <все>. Стоять, <соц> блять, Я тебя... Ёлка. Уйди! Я тебя, <соц> козел, <блять, соц> Я тебя... <соц> блять, буду им срать! Панасюк Андрей Николаевич. Что здесь делал? Приехал, сейчас сейчас отправил меня. Отправили с каким заданием? Что сказали? Ром. Сказали защищать родину. Ром. Ром. От кого? Сказали, что защищать родину от чеченцев, там, от кого-то. Встретил тут кого хоть одного чеченца? Нет, я никому не встречал. я не хотел никого убивать. Что думаешь о своем руководстве? Честно скажи. Я вам говорю честно. Что о своем руководстве думаешь? А... Я никогда не хотел. Что ты своим землякам передать хочешь? Чтобы в будущем мир и был. Не надо никого убивать. Лучше жить мирно и счастливо. Сожалеешь о том, что нет, сюда не сожалею, я сюда пошел? сюда ехал, сожалею. Ты в курсе, что здесь мирных людей убивают? Твои сослуживцы. В курсе или нет? Что об этом скажешь? Это очень плохо. Очень. Ты жить хочешь, да? Я хочу жить. Я еще не побачу ничего в жизни. По-русски разговаривает. А он побачил, смотри на него, а он побачил. Ему 17 лет, он побачил. Я Панасюк Андрей Николаевич. Я служу в 25-й Я приехал сюда. Мы поможем тебе сейчас, мы в санчасть тебя отвезем, чтобы выживать. Я... Наши врачи помогут. Я выжил, ах, аж Так вышло. Я каюсь. А каюсь а тут нормальные люди, они тоже защищают свои семьи. Они не хотят тоже плохого никому. Я тоже каюсь в этом, что я сюда вообще пришел. И хочу, чтобы был мир на всей земле. Фамилия, имя, отчество. Откуда родом? Наемники есть в бригаде? Наемники. Правый сектор. Правый сектор. Национальная гвардия. Так, знаю, все, все, еще, еще раз скажи а про убитых. С, уби, с вашими убитыми что делают? Ну, да, вот в, ваши ты, же командиры. Офицеры не показывают. А враги. куда их девают? Я не знаю, а семьям мы сообщают, тебя. что их убили, убили а детей? Наверное, я не знаю. Кому-нибудь сообщали вообще? Там все не, не, кажут. не кажут. Так, ты видел здесь российской по вопросы. Попей Воды, воды попей, попей воды. Лично, сколько здесь находишься? Давись, спокойно <coughs> пей. пей. на, спокойно дайте, дайте ему руку, сам. пусть пьет. Спокойно пей. Пей. Другу его дали подпишу? Сейчас, сейчас сюда. Его пока, пока перематываю. Лечит его друга, да? Пей, спокойно, не дави. Не заберет никто, не бойся. Мы не вы. Это вы наших убиваете, а мы не вы, ребята, так что... Что, что думаешь разу, о местных людях, ополчения? Люди, наверное, такие, как и мы, воюют за свою державу. Ну, а ты для чего сюда пришел? А мы насильно военкомат скарабили в тюрьму. А что ж ты в тюрьму не пошел, дурак? Иди в армию. А, а что ты к нам не пришел? Хоть бы не воевал, просто у нас бы здесь жил. Мои двое детей дома. А у меня что. Подожди, а тебе тебе а что с детьми будет, если не пойдешь в армию? Я... Ребята, вы смотрите, то есть мы, мы воюем, по-моему, против местного населения. Я не видел здесь никого, то есть наемного там. Я видел дедов, баб, ну, женщин видел, пацанов, девушек молодых, местных, то есть.